Посмотрите сюда, товарищи. Привет передавайте. Эдичка, привет. Мама, я в YouTube. Я не слышал, случилось? Тролль. She's another sticks and I saw your mom. She forgot that I existed. Intrusive thoughts that paralyze. No fun is not desensitized. It's got to be more than you before. На жопу. Life's better. А это еще не говно. Got to break this pattern. Floating away. Держи меня, ты изо всех как можно крепче. Я тебя заберу. Ну да, Эрике надо провести там обязательно. Ладно, нормально. Ну, сорян. Давай сбежим, на тебя буду тратиться. Буду любить тебя сильно и искренне. Смотрю в глаза, а из глаз летят искорки. За окном ясно, вижу платьице. Давай сбежим, на меня будешь тратиться. Будешь любить меня сильно и искренне. Смотришь в глаза, а из глаз летят искорки. Я в тебе в рубашке, классика. Во дворе дети резинки, классики. Ты сидишь такая скромная, классная. Что-то там рисуешь, потирая ластиком. Подружки мне завидуют. Мама говорит, наш жених озавидного. Да. И там можно... Я вот именно там, у меня была бескамерка, я соскользнул в кирпич и разбортировался. И потом вот в этом частном доме у мужика просил молотки, и вот здесь вот на траве я выравнивал, даже видео есть, выравнивал обод. Да. Потом в итоге этому мужику надо было самому на заправку купить бензина, и он нас отвез прям до Огры. Вот здесь вот я на этой траве калашматил колесо свое. Вот теперь кайфанет с этого променада. Ну да. Подарят всем не дано, а пока каждый день мы Кстати, кто знает, для чего это? И я делаю, и что? В моих глазах не горит. А это случайно не против антистатики? И я не скажу Нет? о том, что мне на разговоры. Я вышла из строя, сердце Ну, хочет когда... успокоиться, спиной супергерой. Я твоя весна, ты моя звезда. Солнечные блики светят нам в глаза. Игра, две похожих морали. То, что искали мы целое навсегда. Мы споем этот кавер. Вова может нырнуть щучкой. Люби меня, люби. Жарким огнем, ночью и днем. Сердце сжигая, люби меня, люби. Пахнет свобода. Я устала от обещаний всех, как ищу любовь.
любви, без больших помех. Переснятся я. Сердце прижимает, а я мучаюсь от боли. Не-не-не, там еще будет все. Фотографии в альбоме, а тебе напомнит. Короче, мы один раз тут ехали. Большой бандой, свет раз. У меня еще тогда был V5. Нихуя себе он дал. Прижимает, а я мучаюсь. Нихуя себе он творит. Короче, тут нас догоняет чувак на каком-то самокате с полным рюкзаком бухла. А теперь Он такой: а я ехал к друзьям, но с вами прикольней. Я чуть не плюхнулся, блядь, на половине маршрута. со своей любовью фотографии в альбоме, а тебе напомнит, да, он тебя целует, говорит, что любит и ночами обнимает, сердце прижимает, а я мучаюсь от боли. Ага, Со тёмненько своей было. любовью фотографии в альбоме, а тебе напомнят, а тебе. Да, все заснято. Я вообще поэтому иду, еду и не парюсь. Ему лучше чем по этой чаче. You make me feel like running, and I can't keep this going any longer. Let it go, let it Я думаю, что тут не будет таких, кто не заедет. when you know we already tried it. Let it go, let it go, let it go. You make me feel like running, running far from you. Oh, I don't mean to be rude. Вот, это вот этот стрёмный заезд, вот этот. Let it go, you really can't deny it. Too fast, fast, like no, like nothing, do it all. Spotlight, get white, you think you right. She look good in the moonlight. Справа круче, слева полого. Хотите? Я для конца слева проеду. Карьер где? Налево? Ну, давай налево. Поехали. Да, я перпендикулярно пошел, нормально все. Ну да. В принципе, логично. Видишь, налево есть тропинка, рули туда. Вообще изи. Ага. Да. Опа-па. А я перепрыгнул.
Это нормально. Палка подметалка. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине. Словно кукла Барби на витрине хочет главную роль в картине. Я как Федерико Феллини, дайте Оскар этой богине. Словно кукла Барби на витрине хочет главную роль в картине. Ой, война, эти черные глаза. Ой, война, я уже схожу с ума. Она точно динамит, червалит, не подходи. Все внутри меня горят, ну-ка, бармен, повторяй. Дайте Оскар этой богине. Присаживайся. Эрику говорю. Ну не идти быстро, аккуратненько. Да. И сам там, блядь, стартануть не может, блядь. Обожрался, блин, Винни-Пух. Да, конечно, конечно. Да, нормально, не так страшно. Ну, за мостом нас обидит, нормально все. Блять, камера пришел, ладно. Блять, прикольно. Можно, кажется, кофейку бахнуть взять. Не хотите? Или есть магазин, можно в магазине что-то купить. Ну, там Через попить. 150 метров да. поверните налево. Окей, ладно, нормально, едем дальше. В настоящее время Вот поверните какая-то налево. кофеюшка. В настоящее время поверните направо, затем поверните налево. Что-то показывало только что какие-то. Ну и что-то уже давно обрубили. Аккуратно. Аккуратно, ямы какие-то. При таком свете они кажутся еще более страшными. Да нормально все, успокойся. Я не заметил момент, когда я ехал по льду. Успокойся, нормально. Заехал на лед, я даже не понял, что Начинается, ребята.
Светит, когда ярко, да? И вот эта тень, которая от меня образуется, да, она мне мешает. Да, по краю надо ехать. Вот здесь, где трава, здесь снег. Прям по кромке. Да. А? Ага. Ага. Бля. Ой. Все нормально. Все нормально. Да. Чисто. Да. Еду, как могу, еду. Еду, как могу. Я понял, я не собираюсь останавливаться полностью. Тут камень слева. Ага. В виде газового столбика на дороге? Там дырка вообще-то, если что. Ага. Курва, бобер. Сейчас. Сейчас. Что за развилка? Да, я понял. Мне почему-то кажется, что направо, сейчас посмотрю. Посмотри, ты видел? Дай тишину. Да, что цепляет. Великий. Эрик, я это заснял. Да, красиво. Свети на них, останавливайся. Нет, тех было 5, этих 4. No, we aren't meant to
exist in the outside Я, мне world. кажется, помню это место. Мы с Эриком шли пешком. Вот я очень сомневаюсь, что кто-то из наших сюда поехал. Если только Ян без башни, но он обычно локацию шарит и фотки делает. Ну, чего? Чё, где Рига? Рига налево? А вот что-то я очень сомневаюсь. Мне почему-то кажется, что направо надо ехать. Налево? Ладно. Окей. Гребаные туристы. О, да. Что, не туда едем? Чё, все-таки до той развилки где Рига? Come with me. Заебись. Come to the gate. Чё, Эрик, ты что, не видишь велодорожки рядом? Заасфальтированные. Going across the universe, passing through the gate. I'm the ambassador of eternity, telling you of love and taste. Вова, у тебя музыка играет откуда? Это с Spotify или что? Running through my brain. А, SoundCloud? Follow me. Don't be afraid. А Come with me. скинешь потом мне этот Past the плейлист? gate. Посмотрю еще, что у тебя там есть. Там типа профиль должен быть или что? Не, у меня нету профиля. Окей. Он платный или бесплатный? А, супер. Окей.